Портит ли зевота и кашель ваш намаз? Нет, не портит, если это происходит непроизвольно. Например, читаете намаз, зевать хочется, да, не можете его сдержать. Конечно, лучший момент, когда вы сдерживаете его, вот так, да. Но если невозможно, то тогда, прикрыв рукой правой тыльной стороны руки, зевнули, все, намаз не испортился. Но если вы будете зевать со звуком, как-то вот так вот, намаз портится, потому что это лишний звук, его же можно не воспроизводить. Вот. И потом, второе, кашель. Портит ли намаз кашель? Когда это выходит непроизвольно, то есть человек болеет, намаз не нарушается. Но если ты специально это делаешь, или просто привычка у тебя есть такая делать, то намаз нарушается. Если непроизвольно, не нарушается, спокойно дальше читаем.